середині червня поточного року під час проведення АТО вулиця Молодогвардійська, що у Черевківці, зазнала чисельних артилерійських обстрілів. Кілька мешканців загинули, деякі зазнали поранень. Тоді ж, окрім будинків мирного населення, пошкоджень зазнав і центральний водовід, що забезпечує питною водою мешканців околиці. За час війни, та сама в нас перебігла центральний водовод. І після того, приїхали, взагалі доламали екскаватором трубу. Та докинули кусок. Компластмас. Вот. Оно течет то есть, всю дорогу. Говорят, мы не можем ее отремонтировать. Ну, вроде это сказали, сделали. Но поставили хомут вот, и зарыли. Вот. Заехал экскаватор и, и, вот, и переломал рядом опять. И после того бросили. Уже сколько ездили туда, сколько говорили. Директора был на приеме и, и заявление писали директору. И вс... никто не хочет даже никаких действий делать. С 12 на 13 июня ночью, как перебило, и с тех пор... Все время течет и течет. Так это сейчас перекрытая вода. Я даже просил перекрыть, они даже не могли перекрыть воду. Я сам лазил, закрывал. Прокрыта вот. вода, вы без воды? Ну там елась маленькая такая струечка идет, ни колонки не зажигаются, ничего у людей. Вот, что вот такой. Якщо сейчас скрою, тут буде фонтан такий, що все зальє. Численні звернення і візити до Слов міськводоканалу принесли сумнівні результати. Траншеї котлован глибиною 2 метри проблеми не вирішили. Вода продовжує витікати у ґрунт, доставляючи неприємності абонентам і завдаючи збитків водоканалу. Главний інженер інженір ваші так я он сразу убегает от меня. Он вже не хоче разговаривать. А что вызовы делают? Они даже не обслуживают ее. У них записано, да, есть вызов, но говорит не обслуживается. Все. А как mm. это, по какой причине не обслуживается? Вот, мол, директор говорит, что это самое. Ну эту линию отдали на замену ну, трубы. Вот, mm. должен был сделать, ну как мне говорили, что должен делать копейка Сергей какой-то там это, это сам. Лук, да я, да, так... ну, это я, я не, не знаю кто. Да. Короче они. Он ему говорил, чтобы он приехал, посмотрел. Его здесь и близко не было. 6-7 миллионов заплатили. Вот, они уже отказались с канала от этой линии. Вот, вот, и, вот, и не хотят даже нас уже... А тих не знаю, де вони йому ти куди звертатися? Ми вже і в, і в Київ та саме дзвонили. Нікакої реакції, вообще. Там полосю та сама все мокре, слід. Уже би ті, от і в туалет набирається вода. Що мені діти? Воно ж далі піде до сусідів, везде это все. І ніхто нічого не хоче. Взагалі я не знаю, як боротися з этим. Та найбільше ляка свідомого городян – існуюча небезпека для допитливої дітвори, яку так і манить яма з водою. Плюс до всього вулиця немає зовнішнього освітлення. вот они уже дети дорожку сделали. Вот. Вот, вот, и камни кидают, и все, что хочешь сюда. То перелет, здесь будет несчастный случай. Я уже с той ямы вот одного мужчину вытаскивал, ну он правда был неадекватный. Вот и крутой, ну, ну, и ребенок упал. Я, я ее тоже вытаскивал. Все, ну это ну, дело времени, не сейчас нас уже. Потом будут искать крайнего. Дети Данят за, вот, за и, мы стараемся это здесь дежурить, гоняют. чтобы прогонять их отсюда. Вот, потому Дети, что, что, а ну, только лед будет, это вообще будет. Галкает, я же это сразу, и вот и сюда смотрю, они уже стоят на самой кромке. Ну, сейчас раз упали всі уліця тут не освіщається. Та хорошо, що я знаю, іду, ще з фонариком. Якщо люди, ну, мало ліхто ні знає, ти по попряму. І що ж до реакції міськводоканалу на заявки мешканців щодо ремонту центрального водогону по молодогвардійській, вони ігноруються. Є претензії і до якості робіт ремонтних бригад, що останнього разу навідувались до проблемної вулиці півтори місяці тому. А вода продолжает вытекать. Принимаются люди и ее якостью. Прихожу к диспетчеру, она говорит, мы знаем, ну ладно, запишу. Потом еще свой какой-то журнал открывает. Да, это работы не выполненные И все. Вот А последняя пришла, она вообще не стала записывать. Даже. Она сказала, к вам все, все равно никто не да, поедет. Никто не поедет. Все. Отказались О. от работы. Сказали, это не их проблема. Все. Водоканал говорит, какие у него долги, какие потери. Представьте, сколько уже с августа месяца, сколько это питьевая вода. Это, это, это же на весь золото, как, какие цены мы платим за воду. И вот, пожалуйста, вот вам без хозяйственности. А все. Скажи, какая сейчас вода идет нам? В систему, какая вода поступает с этой ямы. Ну, сейчас чуть меньше давления, а с этой ямы в линию тянет людям пить. Это же оно отсюда, как, как они это газ берут, реверсом, так и вода. вот опять в трубу идет людям питье. Все же может попасть. Мы и так тут много страдали. У нас постоянно колодец течет. Как зима, мороза, перемерзла. Лет, Приедут, чопик забили, поехали. Спасибо. Ну, вот это уже их работа такая. Только чопики. Чопик Ведро забили чопикал, и приехал, все. забил да. и все. И вся любовь на этом кончается. А когда сделать, мы по 4,40 за кубометр воды платим. Куда деньги эти наши уходят? Люди Пускай вопрос, же сделают по-нормальному. Приедут, машина стоит, они играют в козла. Два человека что-то делают, остальные в козла играют. Вот. Ну, не хотят. Идет мимо уже, обзывали не хотят. их, что козлами, они упали улыбаются и все на свете. И все. Там это голая труба у нас. Сейчас первый мороз, переморозит вся улица будет без воды вообще. Люди, що втомилися бігати по інстанціях, ніде не знаходячи правди, доведені до давічею. Вони благають, що профільні фахівці та влада їх нарешті почули та згадали про свої посадові обов'язки. Що робити? Я вже говорив, Давайте перекроїм вулицю улицю лініградською. Ілі може кого там заложники візьмемо, поки не зділають нам. Ну, я уже не знаю, что делать. Ну, к мэру куда... города, наверное, уже надо обращаться. Или генеральную прокуратуру. К мэру города, к дороге страны. жизни. У нас же есть дорога жизни. Королевская, Солод. Мы за кого голосовали? Вот, Пускай помогут, пускай как-то они приедут, посмотрят. На горячую линию обращались. Мы хотели идти к Солоду туда, а директор нам сказал, не ходите никуда. Это было все как сделаем. раз перед выбором, мы в пятницу. Мы все сделаем, все будет выполнено. Да, я не клоун. А после этого уже пошли, он сказал, я это обещала. не наши проблемы. -то надеемся только на вас. Только на вас. Киев, Может на, после этого нам кто-то приедет, что-то сделает. Да.